Киса, ты будешь помогать? Словил. Ты знаешь, мне нравится вот эта, ну, как бы идея, просто немножко не очень правильно была реализована, но как красиво. Ну да. Дымосборник и выход в дымоход. Вот отсюда что этот дым и пошел в комнату. Да. Ага. А вот кирпичик, чтобы чистить это все дело. Прочистной кирпичик специально оставили и заложили. Целая конструкция. Так, теперь это надо вынести. Такая вот идея. Стоит совсем. Штука. О. Сейчас мы рассмотрим. Как оно выглядело. Вот и вид сзади. А это получается